Так, ребятки, всем привет! Сегодня хочу показать, что там сзади меня стучало с правой стороны. Думал, что пружина лопнула. Но сегодня снял колесо. Решил посмотреть, и все очень оказалось просто. Сейчас покажу. Вот порушено стойки. Там где порушено, там где крепится стойка стабилизатора сзади. Вот стабилизатор сам пошел. И вот видно, как съелось. Там все нормально. А здесь вот такая картина. Так, приварю сюда шайбу. И все. Все, ребятки. Всем пока. Счастливо.